Какие осенние добрейшего денечка. О, какой ветер-то ночью был. Аж стулья повалило. Обалдеть, обалдеть. Ничего себе. Ветродуй-то тут прошелся. С ума сойти. Так, ну-ка, горшки вроде бы стоят. Пакет с мусором прилетел, ну это ладно. Обалдеть. Ничего себе, витрина ночью был. Да, витрина и дождина. Ну, дождик так себе, что обычно нас заливает, затапливает. Тут вроде бы более-менее обошлось. Ну, как наши, Буся, как наши розочки, посмотрим. Вот, листочки поедены. Но вот это новое или старое, теперь уже не помню. Уже прям не помню ничего. Тут вроде бы все пережило. Да, Бусенок? Лимпусенок. Какой ветродуй. Тут вот маленький бутончик у нас появляется. А на этом кустике это прошлогодний куст. Вот такие розоватые, нежные. Идут, идут. Вот этот уже прям хочет скоро открыться. Но погода у нас прямо холодень. Холодень прямо. Холодище. Да, Лялюшка? Что, даже гулять неохота, да? Скажи, попушку никуда не посадить. Скажи, холод такой. Буся, Буся, я тебе говорю, не носись наравне с молодыми. Мы с тобой люди в возрасте. Нам с тобой так носиться нельзя. Ты же задыхаешься у меня. Он уж поперхнулся, побежал с молодежью носиться. Ну, тут вот набухает. Но погода прям не располагает. Гипсофилки, тьфу-тьфу-тьфу. Вот одна беленькая хорошо, а вот это как-то закрылась вся или подзамерзла. Будем смотреть. Будем все смотреть. Прямо осень как будто к нам пришла. Прям вот на самом деле погода осенняя-осенняя. Прям холодно. Соболек, Соболек, тебе не холодно там? Соболини, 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 тебе не холодно? Побежал. Сейхонь. Ну, всем хорошей погоды, прекрасного настроения, да? Все пошли домой. Ну и всего самого хорошего, цветения вам красивого.